И всем привет! Мы сегодня поиграем в метель. Простите то, что я пропал настолько долго с дней. И завтра будет 1 сентября. И это очень-очень жалко. Чё, начнем с первого. Алан. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся. Ага, ладно. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Ладно, дослушаю и начну начну в старом опять. холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Все, давайте начнем. Ненавижу эту рекламу. Тот, кто тоже ненавидит, пишите в комментариях. Так, заперто. Может тут Еву. Так. Нужно выбираться отсюда. Ладно, пацаны, я знаю, что тут, надо делать. Ладно, я пошутил. Типа я не умею играть. Но я на самом деле умею играть. Потому что, я не первый раз здесь играю. Я уже все главы прошел. Ну и простите, то, что я задержался на столько дней. И прямо сегодня вышла новая часть Тимохи. Прикиньте, пацаны, прикиньте, пацаки. У меня, я офигел, 3-я часть Тимохи Шалуна. Сейчас он придет и договорит, и мы возвращаться будем. Все вместе. Так он договорил, я буду каждый раз. Но я, наверное, буду часто. Ладно, пацаны, я сейчас найду, когда что-нибудь еще найду для побега. И я начну еще раз. Я не могу найти, этот ручник, ключ, я не могу эту фигню найти. Я нашел кирку и эту деревянную засовы. Нашел, а я не нашел еще этот. Но я не проверял это место. Черт! Что это за шум? Конечно, тут был. Блин, на. Твою дивизию. Я все закрыл. Фух, теперь только ждать. Все, давайте сейчас будет. Он договорит и прощаемся. Кстати, пацаны, я сейчас вам покажу моего, этого. Зырьте. Это у меня рыбак. Его можно получить только если собрав 20 рыб. Погоди-ка. Сейчас, погодите. Все. Сейчас я покажу вам, как, если кто-то не знал,
Как включить лифт? Блин. Она открыть дверь. Я не открыть дверь. Ну, точнее, не открыть. Ола. Мы сейчас уже побыстрее будем проходить. Давай, быстрее. Да, давай. Быстрее. Ну, сегодня мы, наверное, не сумеем. Ну, наверное, будет 2 ролика, потому что я, наверное, в этом ролике не смогу, пройти этот, так сказать. Вы видели? Вот это надо. И жопу. Вот эти цифры надо запоминать. А если хотите туда, надо эту фигню. 7 минут. Я попробую ее с вами и сейчас еще одну главу запустить. Я пока что изменю этого нашего. Теперь он рваный мешок. Давайте попробуем пройти вместе в этом ролике Эмили. Давайте Юджина лучше. Пацаны, у меня игра перезапускается. Долбаная метель. Зырьте. Вот кролик, а я поставила рваный мешок. А давайте лучше чумного доктора. Так, Эмили. Сегодня у подруги была вечеринка. Сейчас. Много гостей. И немного. Хотел Юджин, а запустил Эмили. Я не раз проходил. Я, только 2 раза я только проходил эти главы 2. Если что, у кого такой же пароль, как у меня постоянно, тому я не заведу, потому что я знаю пароль этот. Блин, 9 и 1. Вроде так. Нет. Блин. 8, 9, 3 вроде. Только трачу время. Ладно, не будем проходить Эмили. И всем пока-пока. Так, надо пошуметь. Что? Так, погодите. Концовка сейчас.